Приветствую, с вами доктор Константин. Итак, уважаемый зритель, если вы смотрите мой канал, мое видео данное, и хотите стать искусным лекарем, врачевателем, либо хотя бы свои знания улучшить в медицине при помощи ближнего своему, либо болящему тому или иному человеку, помните, что вы должны ничего пропускать мимо себя. Вы всегда должны быть дотошными к опросу. Почему? Опрос – это диагностика. Это та же самая диагностика. Сегодня видеолекция наша «Кашель, идущий из диафрагмы». Вот я частенько людям говорю, вы знаете, когда приходит человек, говорит кашель. Кашель достает, но болят бока. Понятно, да? Кашель достает, но болит диафрагма. Кашель достает, либо кашель начинает, но болит сердце. Начиная кашель, отдает что? В тот или иной позвонок. Начинаю кашлять, а боли в мочевом пузыре, либо в желудке, либо в животе. Понятно. Потому помните, любой орган кашляет у нас. Любая система кашляет у нас, как бы это ни странно звучало. И я сразу возвращаюсь. Восток – дело тонкое. Это восточная медицина. Потому на Востоке любой лекарь сначала опрашивал. Понятно? Вот я, допустим, опрашиваю, покажите пальцем, где при кашле, что у вас болит. Человек показывает на поджелудочную железу, область. Либо район печени, либо район желчного пузыря. Любой орган может кашлять. Понятно. Потому помните, обращайте на это внимание. Итак, кашель, идущий с диафрагмы, понятно, это нижние дыхательные пути. Это хронические заболевания бронхов, я забегаю наперед уже. Хронические заболевания, состоявшиеся легких. Это хрипы в легких. Это сразу можно сказать наследственные заболевания, как ни странно это звучит. Ну и, конечно же, что? Не забывайте, что есть жизненные центры у нас в области диафрагмы. Понятно, может вы их уже перенасытили энергией, либо энергия застоялась там, либо вам надо обновить эту энергию. Данная точка Е13ЦХУ вам в помощь. Кашель, идущий из диафрагмы, создающий неприятный дискомфорт, боли в области диафрагмы. Данная точка Е13ЦХУ, что расслабляется. Это на первом этапе, чтобы помочь расслабить своим органам. Ну, потом проводится диагностика 12 меридианов. Почему? Потому что все 12 меридианов контролируют, либо проходят, либо простираются в области диафрагмы. В каком они состоянии. Если вы не знаете, то вы только поможете этой точкой. А вот когда вы будете знать, вы уже напрямую будете что восстанавливать и меридианы, и бороться с заболеванием, и с последствиями заболевания, и со всеми симптомами, которые проявляют себя вот такой вот негативной кашей. Спасибо за внимание.